Поехали! Привет, Юра! Привет. Да, ребят, меня по-прежнему зовут Ксюша, это по-прежнему канал о цифровом кочевничестве и о работе в IT. И, как видите, мне стало интересно делать интервью с ребятами, которых я считаю откровенно очень крутыми. И большинство из них, к счастью, мои друзья. Сегодня мы здесь с Юрой. Юра, расскажи немножко о себе, чтобы ребята поняли, что ты на самом деле офигенный чувак. С какой стороны начать? Что интересно? Давай вот мы разовьем в процессе интервью, а сейчас топ-3 самых классных факта о тебе. Накидываешь. Ну, хорошо. Продал свой бизнес и стал банщиком. Провел 1 месяц на тантре. И это радикально поменяло мою жизнь. Может, это звучит немножко пафосно, но мне хочется это сказать, что я вот сейчас каждый день просыпаюсь и думаю, какую же классную жизнь я живу. Вот такой факт про меня. Да, я живу сейчас в Грузии, в Тбилиси. Вот, занимаюсь несколькими разными проектами. Предыстория, видимо, будет потом, но если кратко, то я занимаюсь развитием культуры пара, провожу сам банные церемонии, провожу обучение, делаю ряд проектов, связанных с созданием банных пространств, занимаюсь организацией ретритов, преподаю йогу, сам провожу тантрические медитации. Ну вот, как-то так. Супер, кажется, у нас будет очень интересный разговор. Ребят, для тех, кто здесь первый раз и не знает меня, например, я вообще директор по продукту в Райффайзенбанке. И вся моя жизнь, она очень структурированная, очень про IT, про управление людьми, про управление командами и супер про достигаторство. Если вы хотите спросить, вернее, если вам нужен ответ на вопрос, как чего-нибудь достигать, можно спросить меня. Но мне очень хочется показать и другую сторону жизни, и моей в том числе, через таких классных ребят, как Юра, что можно по-другому, не обязательно быть директором по продукту или, я не знаю, CPO, CTO, чего-то для того, чтобы жить свою самую лучшую жизнь. И вот сегодня хочется об этом как раз-таки с Юрой поговорить, потому что у Юры опыт в айтишке, по созданию своего бизнеса, по тому, как жить вот как раз из успешного успеха. И сейчас Юра живет свою лучшую жизнь, не будучи во всем этом. Давайте же узнаем, как. Юр, как ты докатился до этой жизни? Да, дорожка была длинной. Но я скажу еще одну вещь, вскрою карты, что с Ксюшей мы познакомились в бане. И не просто в бане, а когда Ксюша приехала из другой страны пройти обучение, это было в Армении, приехала в какой-то далекий уголок. Вот, и, на курорт советского типа, я бы сказала. Да, я пытаюсь подобрать слова для этого места. В Армении не так много бань, вот, но мы нашли одну и очень хорошую, где все это происходило. Вот, и с тех пор мы с Ксюшей дружим, рождаются какие-то совместные проекты, истории, идеи. И вот Ксюша тоже стала чуть-чуть банщицей. Да, все так, ребят, все так. Да. Ну хорошо, отвечу на твой вопрос. Мой путь такой он как-то разнообразный в плане сфер жизни. И, наверное, профессиональная деятельность начиналась с того, что я там раздавал листовки и мыл эти шатры. Работал барменом в классе в 7, вот, в летнем кафе, и параллельно мыл шатры. Вот. Вообще я, собственно, меня очень интересовала физика, интересовало, как устроен мир. Вот. И я пошел учиться в МИФИ, закончил факультет квантовой электроники и работал в научном институте, преподавал, собственно, сам математику и физику. Работал с детьми, работал в лаборатории, проводил сверхточные нанометрические измерения. Звучит очень серьезно.
Да, мне кажется, когда я про это говорю, что я точно это делал, точно это было вообще когда-то. Вот, в общем, интерферометрия, дифрактометры, наномикроскопы, много всего интересного. Ребят, в общем, вы Вот. знаете, что этот человек отмерит вам точное количество пара, которое нужно на грамм вашего тела. Да, хороший мем. Окей. Вот. А потом закрутилась такая айтишно-бизнесовая жизнь. В науке мне было интересно, но скучновато. И я все время доставал своих руководителей тем, чтобы что-то устроить, какой-то проект новый затеять, гранты получить, в Сколково тогда еще вот, вступить и так далее. И меня пригласили ребята развивать совместный бизнес. На тот момент компания была «Ваш репетитор», и у них запускалось новое подразделение, я к ним присоединился. Сразу стал SEO вот, компании, и это было очень стрессово. Вот, потому что я про управление, какой-то менеджмент, продукт не знал примерно ничего. Но ребята в меня поверили, какой-то такой вот энергетический матч, наверное, произошел. Вот. И мы успешно подняли денег, запилили продукт, и также успешно через 2 года закрылись, обанкротились. Вот. И на тот момент я подумал, что жизнь кончена. Собственно, больше не надо мне как-то подходить к ноутбуку в принципе, чтобы не наломать новых дров. Вот. Но банщиком ты стал не тогда. Не тогда, конечно. Вот. Но какая-то поддержка ребят вокруг, команды. Но если быть серьезным, то мы делали достаточно для того на тот момент амбициозный проект как раз по преподаванию, по онлайн-преподаванию. Мы хотели преподавать физику и математику при помощи различных современных гаджетов, вот, и использовали всякие наукоемкие технологии, но на рынке наши гипотезы просто-напросто не подтвердились. Вот, и как бы выяснилось, что не взлетает эта история. Вот. И на тот момент, действительно, закрыться было правильным решением. А потом, когда как-то я вот отошел от этой стартаперской депрессии неудач, у меня появился новый проект в той же корпорации, вот, там уже бизнесы различные развивались с той же командой. Мы стали делать сервис для домашнего ремонта, и эта штука полетела бешено. Мы тогда сделали мастер дел. В один из годов оборот достиг 500 миллиона. Это чистый B2C. Очень круто. Да, мы сделали роллаут на всю Россию, стали там в страны СНГ выходить. Вот. И тогда появился как раз бренд Profi.ru. Вот. Мне удалось постоять рядом, когда такая великая история создавалась. Тоже как-то приложить к этому, если не руку, то пальчик, вот, и прожить много очень крутых моментов вот с командой Егора Руди и очень классные, то есть это, там, не знаю, лучшие, наверное, люди рынка, одни из лучших, которых можно было найти, вот они были в этой компании, вот, и создавать с ними было вместе большое счастье, вот. Но несмотря на все, и потом были еще другие проекты внутри профи, несмотря на вот на такую успешность и достижение крутых результатов, внутри все равно завелись какие-то такие червячки, вот, которые... Внутри компании или внутри тебя? Внутри меня. Какие-то семена посеялись. Вот. Мне, в принципе, было всегда интересно про практики, про долгое время я кундалини-йогой занимался, медитацией, всякое такое. И спустя время, когда, то есть, вообще говоря, меня не очень предупреждали, что если много медитировать, то ты не только становишься там сфокусированным и эффективным, но есть еще нюансы.
Вот. Например, растет такая вещь, как чувствительность к себе, и ты, ну, какие-то вещи уже не можешь не замечать. И спустя время я понял, что, ну, вот 7 лет мы проработали вместе с этой командой, сделали много крутых вещей и сделали один из там, топовых тоже проектов в ремонте с Leroy Merlin. И сейчас компания Hansgrohe устанавливает все комплектующие Leroy Merlin, которые люди покупают в магазинах, вот, по всей России. И так далее. Короче, там есть чем гордиться, но вот так оно стало для меня разворачиваться, что я, ну, стал чувствовать, что нужно что-то еще, что-то менять. Но баня, Вот. опять же, случилась не тогда. Да, баня случилась не тогда. Тогда я ушел из компании, там чуть-чуть как-то отдохнул месяцок. Вот, но, кстати, тогда баня начала появляться. У меня удивительным образом происходило так, что, уйдя из компании, я думаю, так, все, маркетплейс услуг мне надоели, хочу делать что-нибудь еще. Вот, я начинал новый бизнес, проходило там 3, 4, 5 месяцев, и я вдруг себя обнаруживал, что опять получился маркетплейс, опять я в каком-то таком своем туннеле, вот, опять, ну, короче, это штука, которую вот очень сложно оказалось поменять, к моему удивлению. И баня тогда просто стал появляться как такое хобби. Вот, впервые такой мощный опыт я прожил. Это был холодок 2020 года, там, перед началом ковида. Да, как раз вот ты еще. прыгнул в последний вагон, получается. Да, мы еще не знали, что нас ждет, а тогда я прям прожил такой Вернерский фестиваль, и ребят позвали с ними строить баню, мы построили баню, за выходные попарили там порядка 70 человек, вот, я из этой бани не выходил, несмотря там на много света, звука и прочих развлечений вокруг, вот, и потом еще месяца полтора после этого просто ходил и обнимал людей. Меня очень вштырило, что называется. Вот, но я себя как бы не ассоциировал с этим. Ну и, в общем, long story short, один из бизнесов у нас как раз хорошо полетел. Мы сделали сервис для онлайн-тренировок персональных, такой Skyeng для спорта, где ты можешь с тренером заниматься йогой, силовыми, всем чем угодно. Вот. И это как раз произошло в ковид. Мы начали до ковида, а в ковид это все полетело. И достаточно бодро росло, развивалось там со своими какими-то перипетиями, вот, расставаниями с фаундерами, с наймом новой команды, с там, ростом мощным и все такое. Но вот где-то там я стал уже чувствовать, что ну все, ну то есть несмотря на то, что есть, несмотря на то, что получается, я к этому стремился, чтобы получилось, я стал чувствовать, что тот объем энергии, который я отдаю, я не могу его никак восполнить. Его не восполняют внешние какие-то успехи, результаты. И это тяжелое, на самом деле, чувство, когда ты, ну, когда получается, но ты понимаешь, что, блин, ну я не могу. Вот. Ну, то есть, что-то происходит не так. Что-то, типа, начинаешь сомневаться, что с тобой вообще все ли в порядке. Вот. Потом я узнал, что, ну, это может характеризоваться там, определенным типом выгорания, когда человек делает как бы не то, что у него внутри вызывает отклик. Вот. И на тот момент мы решили тогда с женой поехать на тантру на недельку, вот, как-то освежить наши отношения, вот, поисследовать, что это такое. В итоге задержались на месяц, там было несколько модулей, вот, и это было очень, очень крутой период в жизни, знакомство с какой-то новой головой, с какой-то новой, не знаю, новой вселенной, вот, телесных ощущений, каких-то таких чувствований энергии, оказывается, они существуют, вот, глубокого контакта с собой, с своими состояниями, каких-то бешеных вообще проживаний телесных, ну, типа, я не знал,
Например, что я умею рычать. Такое открытие. Сколько лет тебе было? 33 примерно, да, 33. Ребят, да будут у нас в жизни интересные открытия. Да. Вот. А другим открытием, не знаю, у нас 18 плюс подкаст. Ну, я всегда ставлю на YouTube не для детей, поэтому вроде как да. Да, другим открытием стало, хоть тантра и телесная терапия это не про секс, но секс является такой квинтэссенцией опыта, который мы можем проживать. И мы с удивлением на тот момент с женой обнаружили, что вот в этом возрасте мы впервые занялись любовью. Ну, как бы тот уровень ощущений, который с нами стал происходить. Выяснилось, что все, что было там 6 лет до этого, не считается. Вот. И это очень сильно на меня повлияло. И еще не понимаю, что я буду делать дальше, чем буду заниматься, вот, как буду самоидентифицироваться. Не могу же я называть себя банчиком, что это такое дауншифтинг такой страшный. Вот, я понял, что, надо какие-то старые истории заканчивать, и на тот момент принял решение уже продать бизнес, несмотря на перспективы и все такое. Вот. И решение оказалось, на самом деле, очень своевременным и правильным, потому что потом случились печальные события 22 года, вот, началась война, и в плане бизнеса это тоже было очень нехорошее время для того, чтобы там совершать продажи и что-то такое делать. Вот, и как-то жизнь стала меняться, вот, как-то стали приходить какие-то новые знания, новое знание про себя, про то, что я могу, про то, что мне интересно делать. Вот. И это стало еще как-то интересно разворачиваться, потому что потом пришли ребята из Гирокодера и попросили для них провести банную церемонию. Потом мы провели корпоратив для мира, для других компаний. В общем, это стало приобретать какие-то новые формы того, что, оказывается, можно делать то, что ты хочешь, можно создавать какие-то просто невероятные вещи, которых до тебя не было. И еще один спойлер. С Ксюшей в прошлом году мы построили баню на фестивале в Грузии, назывался «Ветерок», баню в горах. Вот. Это была баня из полипропиленовых труб, шатра, сшитого в Москве и привезенного в Тбилиси, и он не подошел, ребят, к полипропиленовым трубам. Да. Печки, привезенные откуда-то из Армении, вот. Большого количества любви. И такие вещи. А до этого еще была баня на Бали, в джунглях, которую мы тоже строили с командой. И такие вещи, просто были бы невозможны. То есть я их не мог себе представить. У меня не было в моей картине мира того, что вообще, такое можно делать, и что я могу в этом участвовать. Вот. Что я могу как-то на это влиять, уж тем более. Вот. И жизнь в этом смысле удивительное приключение, становится удивительным приключением, если ты доверяешься. Вот. Хотя временами очень страшно, очень страшно. Слушай, про очень страшно, тут полностью поддерживаю. Мне кажется, очень страшно всегда делать что-то, чего ты раньше не делал. Я могу по себе сказать, что когда я офер Райфа принимала, я понятия не имела, во что я вписываюсь. То есть у меня была идея какая-то, меня вообще нанимали на мобильное приложение, Head of Mobile. А через 2 недели сказали, что будет великая трансформация, значит, теперь я отвечаю и за десктоп тоже. Я такая, фонарики, типа. Сюрприз. Да. Вот. А ветерок, да, это реально какой-то потрясающий опыт, но мы с Юрой много об этом говорим. Вот, поэтому, ребята, если вам хочется отдельный подкаст про ветерок, мы его сделаем. И вообще про Бёрн, про мероприятия, про и такие штуки. Потому что пока ты на них не был, и ты про них слышишь, типа а-ля Burning Man, вот эта вот вся штука, тебе кажется, что это какой-то атлетос, который, это точно не для меня.
когда ты сам погружаешься в этот опыт, и спойлер здесь, что я, например... Да, но у меня вопрос. Вот ты рассказал сейчас свою историю. А можешь рассказать, просто чтобы было понимание, как строится твоя неделя сейчас? Потому что когда ты в найме, либо когда у тебя бизнес, ну, плюс-минус понятно, да, там, типа, ты просто в понедельник просыпаешься и начинаешь работать, и заканчиваешь примерно в воскресенье вечером, чтобы в понедельник утром снова начать. А как сейчас? Да, ты прям с козырей пошла. Потому что, на самом деле, это сложно. Вот. И когда я сказал вначале про состояние, такое внутреннее состояние счастья, фоновое, это не значит, что как бы нету в этом пространстве сложностей, страхов, грусти, печали, растерянности, вот, фрустрации и всего такого. И какое-то долгое время после ухода из корпорации, в которой я вырос, и там, наверное, самая сложная часть была это вообще смена социума, смена деятельности, смена социума, а кто я, если я не делаю вот это вот, а кто я, если этих людей нету рядом. И это такая, наверное, мощная сепарация, она в каком-то смысле еще продолжается. Вот. У меня ощущение, что какой-то этап позади пройден, но вот это является во многом опорой, ну, для меня являлось опорой, и это создает, ну, некоторую действительно рамку, в которой ты живешь, вот, в которой ты там, понимаешь, вот, действительно, когда у тебя рабочий день и все такое, вот, но когда ты занимаешься своим делом, вот, выдерживать эти рамки, это отдельная сложность. Вот, потому что никто за тебя больше не как это, знаешь, не с кем больше разделить ответственность. Вот. И сказать, что у меня вообще-то выходной. Ну, типа нет. Сказать это некому. Вот. Неделя строится по-разному. У меня на данный момент нету прям стабильного какого-то жесткого графика. Есть там точки событий, к которым я привязан. Вот. Я сейчас в качестве такой личной практики, интереса преподаю йогу, провожу медитации регулярно здесь, в Тбилиси. И есть какие-то, там бани тоже происходят, есть какие-то точки, в которых вот есть такая работа непосредственно с людьми в конкретное время. Вот. А остальное время я распределяю между проектами, и постоянно нужно держать фокус на целях. Постоянно требуется внимание на то, что окей, куда я иду, продолжает ли это быть актуальным, и что я могу самое лучшее для этого сделать. Вот. Я работаю в дневное время, вот, с утра у меня есть время для своих ритуалов, практик, йоги и вот этого всего. Дальше мой рабочий день начинается примерно часов с 10, вот, такой мой комфорт, и заканчивается часов 8-9 вечера. В промежутке, я могу часть времени провести созваниваясь, гуляя по этой прекрасной горе сзади меня, вот, или куда-то убираюсь. Но для меня большой челлендж до сих пор остается это выходные, потому что, когда есть поток, есть много энергии, мне хочется делать, я могу не заметить, как перехожу какую-то границу и наступает переутомление, вот, и потом за это приходится расплачиваться по-другому, вот, поболеть, полежать и все такое. И, в неделю в среднем у меня разбросано среди недели полдня выходного и один день. Вот завтра, я надеюсь, мы поедем покататься в горы на лыжах, и вот такой я себе выходной запланировал, чтобы уж точно никаких встреч, ничего сверху не накапало. Вот. Но вообще, честно говоря, может, это и проблема, как это баг или фича, не знаю.
когда ты делаешь из состояния того, что тебе дает энергию, то ты устаешь гораздо меньше. То получается, что ты можешь, как бы, у тебя нету такого прям переутомления, ощущения, не хочется потом идти, не знаю, в ресторан, чтобы как-то компенсировать, вот, и оно, ну, как бы по-другому, вот, но все равно, конечно, есть уровень какой-то физической усталости, там, график, который желательно соблюдать, чтобы такая база была. Вот, пространно ответил, живая тема. Если что, уточни. Давай уточню, потому что мне самой интересно. То есть я знаю, что ты сейчас преподаешь йогу в 2 разных студиях йоги. Дальше у тебя есть бани, и бани у тебя каждую неделю. Правильно? Да. И плюс ты ведешь 2 проекта постройки бани. И плюс у тебя еще 2 ретрита в типа in progress. Да. Как ты это все балансируешь между собой? Мне кажется, ответ плохо. Честный. Вот. Давай, знаешь, как... Окей, ответ плохо, но уточни вопрос. Чему ты отдаешь больше энергии, как ты выбираешь, куда эту энергию и время направить? И как тебе удается не шеймить себя, если, например, какой-то из проектов уходит в просадку? Я уверена, такое есть. Конечно, конечно, я себя шеймлю. Конечно, в смысле, я не преисполнился в познании, и какие-то истории вот такие достигаторские, вот это все со мной происходит, но в чем разница, наверное, с тем, что было раньше, что эта вся штука и какие-то сложные состояния, они гораздо легче, то есть амплитуда какой-то негативной составляющей, вот, или депрессивной, или там, не знаю, в общем, какого-то тяжелого отклика телесного, она гораздо меньше, это все гораздо быстрее проходит. Но не значит, что, типа, я там не ошибаюсь. Я, точно так же ошибаюсь, вот, просто как-то смотришь на это, смеешься и идешь дальше. Вот. А как энергию распределяешь, энергию и время между проектами? Да, смотри, у меня есть, собственно, приоритеты по самим проектам на тот период, в который я их планирую. Вот. И все то, чем я занимаюсь, это сложно оценить во времени, в смысле спланировать так, что на решение этой задачи, извините, на решение этой задачи мне нужно 2 часа. Может 2, а может в итоге 5 выйдет. Вот. И такого, к сожалению, много. Поэтому я стараюсь по дням распределять эту работу. Вот сегодня я занимаюсь или вот эту половину дня занимаюсь вот этими проектами. Вот. И, собственно, на них фокусируюсь, туда вгружаюсь. Там есть какой-то прогресс, вот, результаты, и дальше я переключаюсь. Вот. Но переключение, конечно, непростая штука, то есть где-то прям приходится себе ставить какие-то границы, вот, и не переживать, что если ты не ответишь там в течение 5 минут кому-то, вот, что мир рухнет, тебя больше никто не будет любить, и ты умрешь бомжом. Вот, и вот это все. Вот. Но сейчас это какой-то, наверное, уже такой более естественный процесс. Просто я не всегда не всегда попадаю в оценку своих возможностей ресурсных. Вот, сколько у меня энергии. И вот за счет того, что сложно оценивать такой estimate делать, тоже где-то там бывает так, что что-то вылетает с трека. Но открою большой секрет, что за все это время, несмотря на все мои ошибки, я остаюсь живым и счастливым. Вот. И это на самом деле, то есть это может немножко глупо звучит, но очень много игр разума, связанных с тем, что ты чего-то боишься, делаешь это на каком-то автоматизме, а на самом деле ты, ничего страшного и нет, вот, и с тобой ничего плохого не происходит.
Вот, ну, и со временем как-то мне удается там, чуть больше это балансировать, и это открывает возможность, на самом деле, делать какие-то более смелые вещи. Вот. Например? Например, провести свой ретрит вот, в Сербии в апреле. Вот, Это однодневный ретрит. коммит. Да, официальное заявление. Например, ну, другой тоже ретритный проект, который сейчас готовится, это приглашение вот как раз мастера, с которым мы работали, самого Трофея, на проведение группы по терапии детства в Грузию в мае, этой весной. Вот. И это для меня какая-то очень важная часть работы, то есть это не про там, бизнес, а это про какой-то вклад в здоровье себя и людей вокруг. Вот, потому что то, что я увидел, что, ну, те результаты, которые может давать телесно-ориентированная терапия, тантра, вот, и вот эти все штуки, это просто какой-то, ну, другой уровень, вот. Это возможность как-то пересобрать себя, переосознать какие-то вещи, увидеть их, насколько они сильно там тобой управляют, и делать выбор в ну, какой-то соответствующий актуальному моменту. Что да, у меня там вот такая особенность, но сейчас это все не имеет, там, не знаю, власти надо мной, и я освобождаюсь от вот каких-то историй, которые меня держали. Вот, поэтому какие-то такие смелые сейчас начинаются новые проекты, которые я там, раньше не мог на себя примерить, увидеть, что я такое хочу и могу делать. Слушай, а раз уж мы про смелость заговорили, и вот большие проекты, какие у тебя мечты на этот год? Мне хочется провести свой большой ретрит на несколько дней. И это какая-то важная штука, связанная с тем, что мой интерес, мое любопытство к различным знаниям, практикам, подходам, поиску там, решений для своей жизни, оно ну, накопилось под крышечку, и внутри есть ощущение, что хочется это как-то передавать дальше, вот, чтобы появлялось пространство для нового. Это одна из причин, почему я тоже там, пошел преподавать йогу в этом году. Можно как бы ее делать каждый день, и классно, но когда ты начинаешь делать, проводить это для других людей, что-то меняется. Появляется какой-то другой уровень интереса, знаний, понимания, глубины. Вот. И меня это очень мотивирует. Чувствую там много энергии. Мне хочется поучаствовать но это уже там какое-то долгосрочное желание. Мне хочется создать коммерческое банное пространство. Вот. И сейчас там проект, с которым мы работаем, вот мы туда идем. Вот. И это что-то среднее между целью и мечтой, потому что, ну, в целом все понятно, но комплексность задачи, ее объем, сложность, объем необходимых знаний, там, работы с людьми, он вызывает как бы такое много-много разных чувств. Вот. Но за пределами этого года вообще, я скажу, наверное, это впервые такая мечта, которую я осознал и которую мне хочется реализовать. Пусть это будет 3 года или 5 лет. Вот. Мне хочется, чтобы появилось пространство, ретритный центр, или как-то по-другому это можно назвать, пространство, в котором можно проводить глубокие классные процессы, как раз сочетая различные инструменты. Классную баню с всем необходимым, с водными зонами, с очень красивой природой,
комфортный зал для практик, в котором ты можешь круглогодично проводить группы, комфортное жилье, где ты приезжаешь, и у тебя, ну, типа, не возникает вопросов, блин, что это за советское, олдскульное и так далее. И делать это за какой-то комфортный ценник, вот, доступный там, каждому из нас, ну, не за какие-то космические деньги. Вот. И в таком, хочется такое место, вот, ну, наверное, это пока только как-то формулируется, хочется, чтобы в такое место приезжали мастера, ведущие с, как это, такое немножко клише, с мировым именем, ну, в том смысле, что люди из разных культур, из разных традиций, вот, которые готовы делиться и, ну, общая история тут про такой глубокий ценностный уровень. Вот, пересечение на ценностном уровне. Вот такое место мне очень хочется создать. Пока не знаю, где, как и что, и за какие деньги. Но внутри эта семечко сейчас растет. Не знаю. Посмотрим, куда это приведет. Вот. Супер. Давай, наверное, мне хочется блиц-опрос устроить. Я задаю несколько вопросов, а ты отвечаешь первое, что приходит в голову, максимально вот быстро. Я в этом не очень хорош. Теоретическая экспериментальная физика приучила задумываться над тем, что говоришь. Вот. Но давай попробуем. Окей. Топ-3 совета людям, которые думают сменить сферу деятельности. Первый совет. Не меняйте сферу деятельности. Почувствуйте, наверное, ну, это шутка, вот, если серьезно, то почувствовать вначале вот какие-то росточки того, что хочется, и поэкспериментировать с этим, поисследовать, относиться к этому, не придавать этому слишком высокую серьезность, это уже второй совет, вот, а экспериментировать, быть в таком открытом, более открытом детском состоянии, творческом состоянии. И третий совет – это искать единомышленников, людей, таких же психов, как и вы. Вот. Это очень помогает и поддерживает, и сильно продвигает по пути какого-то вот знакомства с собой. Хинкали или хачапури? Салатик зеленый. Отлично. Топ-1 человек, на которого ты равняешься, или кто является для тебя примером? Меня вдохновляют увлеченные люди, и мне сложно сказать, что я равняюсь на кого-то, не приходит в голову такого человека, но когда человек чем-то горит очень сильно, это, не знаю, это один из самых мощных даров, которые можно вообще обнаружить в жизни. Вот. Меня в свое время очень вдохновила книга «Жажда жизни» про Винсента Ван Гога. Ее написал Ирвинг Стоун. И вот та страсть, с которой можно жить, вот это, наверное, то, на что мне хочется равняться. Вот. Это может быть там за пределами одного человека. И все-таки я попрошу назвать имя. Один человек. Это блиц. Первое, что приходит на ум. Что-то явно приходит. Что-то приходит, да. Очень сложно выбрать одного человека. В одержимости и яркости Ван Гог, в глубине смыслов и какого-то понимания Оша, в такой реализации практической какого-то драйва жизненного, смелости Илон Маск. Вот, все, давай остановимся. Я предупреждал, что блиц — это плохая идея. Окей. Что делает тебя счастливым? Чувство
глубокой эмоциональной связи с людьми. И разные способы есть для того, чтобы эту связь проживать. Иногда достаточно просто посмотреть друг другу в глаза. Вот. А иногда нужно построить вместе баню, и тогда ты там окажешься. Да, да. Иногда нужно разделить вместе еду. Мне кажется, это очень сакральная штука. Так, окей, следующий вопрос. Книга, которую ты рекомендуешь прочитать всем? Нет у меня таких рекомендаций. Мне тяжело отвечать на эти вопросы, потому что, мир сложный, комплексный. И, очень, очень много есть разных ключей, которые подходят разным людям. Вот, и это говорит человек, который сказал, вы, ребят, не усложняйте, просто, живите легко. Одно другое не исключает. Просто надо помнить, что он сложный, но жить легко. Можешь записать цитату к подкасту. Вот. Но есть книга, которую я хотел бы порекомендовать в контексте нашей темы сегодняшней. Она называется «Ветер в пустоте». Про нее, скорее всего, немногие слышали. Ее написал мой друг и учитель Гоша Лебедев. И когда я ее читал несколько лет назад, у меня мурашки бегали по коже от того, насколько эта книга была про меня. Поэтому рекомендую вам отправиться в это путешествие. Супер. И давай последний вопрос. Какой бы совет ты дал себе самому 10 лет назад? Не ссать. Да, этот вопрос уже был. Ну ладно. Я бы дал. Но он не был в этом подкасте. Да, к счастью, за его пределами. Да, я бы дал себе совет. Это что-то про любовь, сложно сформулировать, про то, что помнить, что мир хоть и небезопасное место, и много всего в нем происходит, но вот это базовое чувство любви, когда оно в тебе, оно, может быть и по отношению к себе, и к другим людям, и к чашке чая, то мир расцветает удивительными красками. И какие-то тяжелые моменты, какие-то моменты сильного стресса или большой нагрузки, особенно сложно в эти моменты чувствовать вот так. Но когда получается, тогда происходит какое-то прям заметное изменение вначале внутри, а потом снаружи. И совет, который бы я себе дал, это чувствовать любовь, несмотря ни на что. Тогда у меня не было этого вопроса в планах, но мне очень захотелось его задать, и кажется, это будет очень хороший такой теплый финальный аккорд нашей беседы сегодня, по крайней мере. А что для тебя любовь? Это энергия, которая оживляет все вокруг. Очень красиво сказано. Ну что, я была очень рада, во-первых, поговорить о многих, на мой взгляд, важных, интересных темах. Надеюсь, что все, кто дослушали до конца, тоже его испытывают, или, по крайней мере, теперь захотели жить такой жизнью, чтобы этого состояния было больше. И исследовать себя, исследовать мир, и знать, что даже если сейчас он на 100% состоит из работы или из каких-то рутин, что можно иначе. Тогда давай на этом завершать. Да, спасибо тебе большое. Очень классное ощущение, когда можно из такой легкости пообщаться, поболтать и просто получить удовольствие от такого процесса. Ощущение, что день уже прожит не зря. Спасибо тебе большое. Кайф.